Готовим чудесный домашний эликсир от кашля и бронхита. Нам понадобится черная редька и натуральный растопленный мед. От редьки отрезаем шляпку и хвостик. В месте большего среза вырезаем конусовидное углубление. Теперь протыкаем редьку спицей в нескольких местах. Ставим редьку на банку и заливаем в углубление примерно чайную ложку меда, можно немножко больше. Оставляем редьку и ждем, когда эликсир стечет в банку. Употреблять нужно по чайной ложке натощак, утром и вечером.